Ну вот тачка поперла в ремонт на летней резине. Слышите сзади звук такой? Охренеть, да? Это не амортизатор точно. Звук такой металлический там. Полный привод рулит, ребят. Это очень крутая тема. Без полного привода я бы вообще сюда не доехал. Морда зацепилась, все. Тачка поперла. Что за звук поганый? Ты иди-ка скрип. А прикиньте, по плохой дороге, по проселочной, когда едешь, это просто жесть. Сейчас расскажу, какие неисправности накопились. Всем привет, ребята. Наступила зима, снег валит, и решил я икса отремонтировать. Хотя денег, как обычно, нету, но запчасти есть в наличии, многие. Просто реально задолбало. Сейчас я вам все расскажу, как, что конкретно нужно делать. Матвей уже так давно ждал мою бэху в ремонт. Он просто мечтает снова с ней словить головную боль. Чё? Скоро будет дырка. Так я знаю, так видишь, некогда все пока. Пока вот некогда. Вот как только время появится, сразу же вот сниму, займусь это все. Отшкурю, у меня уже все подготовлено, помещение, все уже. Для этого надо просто снимать. Но снимать на улице придется. Я это все сделаю, короче. Ну чё, давай показывай. Так, ну что, понеслось? Так, ну значит, смотри. Потом, короче, оставишь себе фары. Ты их сможешь разобрать? Приходилось разбирать, ну, чтобы снять стекло и достать линзы. Ближнего света линзы, то есть те, которые с краю находятся. Вот с этого края. Посмотреть линзы, и там будем что-то решать. Может, какую-то краску найдем или что, я не знаю. Или линзы какие-нибудь, может, китайские найти. Да, бывший хозяин отдал. Так, на всякий случай, дроссельная заслонка. Если вдруг, мало ли, с запуском проблему не решим, пусть она лежит здесь, короче. Теперь дальше, смотри. Топливный фильтр, да, поскольку мы не знаем, из-за чего долгий запуск, но бензин уходит, и приходится его долго подкачивать. То есть, как бы, очевидно, да, что не держит клапан. И раз клапан у нас один в этой машине, в топливном фильтре, то очевидно, что это топливный фильтр. Ну, как бы, на 90%, может быть, это не он. Съемный, типа. Ага. А на том фильтре он якобы не съемный, бля. В смысле съемный? Ну вот, видишь, это достается и он вынимается. А, клапан съемный? Это же обратка. Ну, наверное. Ну вот, видишь, он снимается вот этот. То есть тут клапан можно снять? И отдельно, так он видно, он, что стопор стоит. Так, этот фильтр, значит, уже не совсем фуфло китайское, это МАН. Получается, вот артикул его, он стоит дороже в 2 раза, то есть кто-то брал за косарь 500, это стоит 3 косаря, короче. Но зато теперь, как говорят, это самый лучший производитель из неоригинала. Так, клапан КВКГ, если вдруг к нему снова придется вернуться, тот, который мне прислали. Это, смотри, пружинки на ручник на колодке. Если вдруг проблема в колодках что-нибудь, это запасной комплект. Я его не ставил, смысла нет его ставить. Но если вдруг проблема в нем, то, короче, Так можно вот, будет... ведь мы меняем, в целом, ой, троса меняем. Троса меняем, да. Просто если вдруг ты поменяешь, а ручник оказывается, что не работает, если окажется там пружины какие-нибудь ржавые, да. Но это вряд ли, пружины здесь не пределе вообще. Если вдруг из-за них все-таки, то вот. Потом датчик уровня масла. Его пока менять не надо, как мы решили, да, потому что это геморрой большой. И он китайский. Я уже понял, что фуфло на эту машину лучше не ставить. Поэтому, может быть, нет смысла его реально стать, выкинуть его потом и купить оригинальный, когда будет бабки. У меня похоже тоже. А с другой стороны... Тут надписи всякие. А с другой стороны, смотри, датчик уровня масла, мне кажется, похер какой. Знаешь, за что я переживаю? Что вот эта прокладка китайская, она потечет просто. И что масло потечет.
потом. Так тут держит вот резиночку, вот это Так вот, колечко. она и Оно, говёная. видишь, это, вплотную. Ну. Слушай, а можно вот прокладку со старого снять? Она, наверное, не подойдет, да? Потом слышал жуткий скрип справа, да? Короче, Матвей, это не амортизатор. Точно могу тебе сейчас сказать. Я снаружи плужил, я офигел. Такое ощущение, знаешь что? Что болт какой-то открутился. И бумеранг открутился. И он вот так вот железом об железо трется. Потому что звук железный. Как будто железо об железо скрипит. Это то, что ты маслом так благоразумно смазал мне всю подвеску. Вот, наверное, сейчас оно Так это- это. Так, и получается ручка двери. Ручка двери, короче, там, говорят, трос оборвался, короче, потому что ручка сама целая, говорят, там отрывается трос. Но. Не знаю, в чем там проблема, если трос, ну не знаю, сможешь, нет, как-то срастить. Если получится сделать качественно, тогда сделать. Если нет, тогда придется искать эту херню где-то, детали эти, бэушные. Ну и хер найдешь, мне кажется. Теперь еще одна проблемка. Значит, уходит антифриз за примерно 5 дней небольшой езды, намотал километров 50 и, короче, ушел примерно литр. То есть это до хрена, не знаю, где бежит. Это опять проблема повторилась, то есть эта проблема была, мы ее устранили и снова она повторилась. Поэтому надо решать эту проблему. И потом откуда-то давануло масло, когда мы с Давидом навалили на днях, хорошо так. Откуда-то давануло масло, возможно, из-под пробки. Но это не факт. Скорее всего, из-под пробки, потому что больше неоткуда. Но, блин, оно попало на коллектор и до сих пор воняет. То есть оно подгорает там на коллекторе, видимо. Но с каждым днем все меньше, но все равно пахнет. Нужно разобраться, посмотреть снизу как следует. Откуда это вообще происходит, откуда это течет. Пробку я поставил уже новую, оригинальную. То есть теперь больше давить не должно. Вот с клапаном КВКГ у меня все нормально. То есть там проблем никаких нет. Все говорят, типа, вот это какая-то неисправность и так далее. Я думаю, что нет. Мне кажется, что это особенность данного мотора. И скорее всего, если пробка старая, допустим, плохо прилегает, то, наверное, на больших оборотах масло может как-то выдавливать наружу. Вот я и без тачки. Оставил, ну ничего. Придется. Вот я и без тачки. Ну ничего. Придется несколько дней походить пешочком. Но зато, смотрите, заметил, сколько плюсов. На улице красота такая. Очень долго не было снега. Зима не наступала. Все было сухо, морозно так. И прикольно так походить пешком. Давненько уже не ходил. Так что во всем есть свои плюсы. Итак, вот такой вот замочек. Смотрите, что происходит. Короче, когда дергаем вот за эту штуку, то есть получается, вот эта вот штука должна вот так подтянуться, и, соответственно, должно все открыться. Вот таким образом, вот с той стороны крепится ручка. Вот видите, когда дергаем за нее, да, она вот так должна подниматься, и вот здесь выломилось вот это место. Если покупать новую ручку, китайская стоит 1500-2000, но, как говорят, она ходит полгода. Потом, если брать оригинал, старый, там 10-15-летний, это тоже непонятно насколько. Может быть, на день, на два, и он снова сломается. Поэтому начал смотреть в интернете и нашел там интересное решение. Короче, здесь специальная скоба ставится, и она фиксирует. Нашел, короче, такое решение. Вот такая вот скоба вырезается. Сейчас покажу как она выглядит. Вот, все просто. То есть такая вот скобочка. И, короче, получается, вот таким вот образом она одевается на ось. И, как вы понимаете, здесь все вообще проще некуда. И ничего не надо менять. И вот она сзади вот так выглядит. То есть сзади она зацепляется просто-напросто вот за вот эту штуку, которая еще уцелевшая. И как-то так, вот из простой железяки вот так вот оно вымеряется и делается. Все, в принципе. И вот что делать с этим колхозом, это хрен его знает, что это такое. Сюда бы хорошо вот так приделать пластину, как-нибудь ее на болты к замку присверлить, чтобы мощная она очень стояла. Вот так загнуть ее сюда, тройку, например, пластину. И она, в принципе, будет вечная. Что реально замок покупать там бэушный, это неизвестно насколько, потому что у них у всех кронштейны пластмассовые. И он, скорее всего, рассыплется точно так же быстро. Поэтому не вижу, честно говоря, смысла. Новый замок стоит 12 тысяч, поэтому сами понимаете, что это из-за вот такой сломанной фигульки, ну это реально бред. В общем, сейчас будем рассуждать. Не знаю, будем, не будем здесь что-то колхозить.
Смотрели. Тут вообще просто даже тут не знаю, как я это объяснить. Вот здесь саморез по дереву закручен один, пластинок это железная, герметик намазан, на хомут пристегнуто и еще усилено проволокой медной. Короче, здесь вообще все на века примотано. Ну, что-то мне сдается, что это не на века ни хрена. Как-то тут не очень оно все выглядит. Так, теперь по фильтру. Значит, Матвей снял фильтр. Фильтр новый, Purflux. То есть говорили, что он не хуже оригинала. Но, к сожалению, вот снял подающий топливопровод. И оттуда бензин не вытек. Это говорит о том, что давления там не было. И не то, что давление, то есть там вообще бензина не было, получается. Около часа. То есть за час весь бензин, получается, от двигателя вытек, да? То есть получается 100% клапан получится мертвый. Клапан находится, видимо, вот здесь, вот в этой вот штуковине. Так вот, ребят, вот такой вот Китай, поэтому не рекомендую эти запчасти теперь уже. Раньше я думал, что они лучше оригинальных. А сейчас вот уже, ну, как видите, практика показывает, что ни хрена оно не так. Вот маркировка, если что, на будущее знаете. Вот это вот. Короче говоря, имейте в виду, что вот это шляпа. Ага. Так, ребята, вы такое, я не знаю, видели когда-то, смотрите. Это смесь для раствора. Откуда она здесь взялась? Наверное, надо спросить у производителя. Или еще у кого-то. Слушай, ну, год назад мне этот фильтр меняли. Получается, они тоже ее снимали, да? Ты мне скажи, могло за 3000 километров нафигачить столько песка туда? Нет? Откуда? Да они не снимали, они, скорее всего, также ее опустили к низу. Они, наверное, не убирали просто его оттуда, да? Фильтр Смотри, поменяли. сколько вот. И еще в яме лежит, наверное, столько. Короче, 5 литров песка, ребята. 5 литров. Я и думаю, что-то динамика у машины не очень. Сейчас полетит хуй. Полетит, да. Облегчено. Думаю, что-то она не развивает свои паспортные 240. Может, сейчас разовьет, а? Да, жесть. Ручку, короче, сделал. Там получается такая система. Короче, там вот эта лапка, которая тросик сам дергает. На ней зубчики, короче. И у нее есть 3 положения натяжки тросика. Но. Короче, выше, выше и ниже. Сейчас оно, короче, получается на самом верхнем положении, короче. Это как понять, это то есть максимально натянут? Да, то есть ее это сейчас на чуть-чуть прямо. А, То да. есть не надо ее вытягивать прямо. Ну, жестко. понял. А если, допустим, баба ездит за рулем, тогда надо, наоборот, на другое положение, чтобы до конца, да, надо было дергать? Они же до конца рвут всегда, чтобы не оторвать тросик. Не, для баб, мне кажется, наоборот так лучше. Да? Чтобы она сразу же вот так... чик. А если он, в смысле, силой дернет, там же оторвать можно? Ну, это уже... Но они же всегда Любую всем ручку, весом мне дергают. кажется, можно оторвать. Для них-то любая ведь ручка туго. Любую можно, мне кажется, оторвать, если... Так, пришел вот проверить автомобиль. Вот Матвей уверяет, что ручка работает. Ну-ка. На самом ли деле это так? Ну да. Вроде открывается. Ты что-то она тут как-то это, ну, видимо, уже все перекособенило. Я ее тогда отрывал, чуть ли не это, 2 руками тянул. Но самое главное, это, конечно, ручка. Самое главное, это ручка. Всё, Бывает это на такое. всех, короче, этих тонах. Угу. Чё? Запуск. Ну, давай попробуем. А ты ее когда последний раз заводил? Может, час, 2. Ну, Я ее, недавно. короче, а сколько времени-то вообще, я даже не знаю. Да хрен знает, часа 4. Ну, я ее, короче, часов 12 вывел. То есть это что, часа 3, наверное? Ну, я с утра завел, она сразу же завелась. Прям Сразу, бух. да. Ну она, что там, если в фильтре дело было, так должно быть, скорее всего. В фильтре дело и было, ведь очевидно было как бы. Хорошо, что взял фильтр все-таки нормальный, видишь, все работает. А тот китайский ты в багажник положил? Все, в багажник.
А. Там труса старые, фильтр старый, эти пружинки, короче, старые. Вот там. Ага. Что там? О, смотри-ка, он сразу же хватать, да, начинает. А он не перетянут? То есть он Нет. не подклинивается с Нет, колеса? Ничего, нет. да? Есть там свободный немножко ход? Ну, он, по идее, таки должен работать. Это, чтоб, знаешь, на Я ходу. же это, когда регулировал, я колеса вывешивал, проверял, чтобы Ага. не туго был. А я тут, знаешь, еще решил трассаты менять. Я посмотрел видос, короче, как фуры без тормозов с горы летят и всех сшивают. Тормози, блядь! И так, знаешь, что-то, а у меня было такое дело, у меня на москвиче как-то шланг лопнул, представляешь, на ходу, и ручник не работал. И я чуть не снес всех людей на остановке. Посмотрим, есть ли этот звук спереди ужасный. Ну-ка. Во, слышно, что-то есть, но... Во. Ты этот звук слышал, Матвей? Вот, слышал такой звук спереди? Сейчас. Во. Был. Сейчас. Во. Слышал? Так? Трррр. Ну-ка, крути. Скрип. Во. Ну-ка еще. Ну-ка обратно. Но пока не прогреется, вот такой звук. Ну это опорник верхний. Ну вот я. Опорник. Подшипник стойки, да, получается, вот этот верхний, который как раз таки недавно меняли. Что ты думаешь, он при ударе тогда рассыпался? Повредился. Может просто грязь попала. Да как она туда попадет? Ты что, новый Не, подшипник окей. жил? В смысле, мы же его не меняли. Стойку сняли, вот когда... От его в Вильямсе меняли недавно. Тогда перед капиталкой я же все делал. Те Вильямсе там вообще все сделали. Чинно вряд ли. То есть ты думаешь, что так же, как Иванусы, да? Только что хватило завести и выехать. Как этот, на эпоксидку приклеили там. блядь. А на эпоксидку этот, как он там, клапан-то этот сраный, вентиляции. Ну да, это вообще, блин, космос. Ну на этой рейсе вообще не вариант ездить, пиздец. А че не вариант, едет же. Не тормозит. Не тормозит, да, тормозов нету. Че, летняя резина, зима на улице. Жесткая. Но она разгоняется лучше, чем тормозит, да? Разгоняется еще хорошо, а тормозить почему-то вообще не хочет. Так что вот Матвей, видите, сделал ручку, сделал все как показывали, вот у него все получилось. Так что сэкономил ручку, не пришлось покупать. Это покупать реально бред. Как видите, настолько все просто, что тут реально просто надо идиотом быть, чтобы отдать такие деньги за эту сраную ручку, и чтобы она сломалась, короче, через год снова. Слушай, а что с фарами-то будем делать? Ты их заберешь, разберешь те фары? Так я забрал их. А, забрал, все, да. Ладно, распаяешь их, потом тогда позовешь, посмотрим, что с линзами делать. Там сзади разобрался с этим блоком, да? Угу. Че я его разобрал, набил, там вообще смазки 0 было. Ну, она была, точнее, где-то на краях. Я прям туда ее засунул в этот. Смазки 0, да? Ну то есть внутри не было, где вот этот шарнир сам? Шару-то не было. То Она, есть- она лежала там на пыльниках снаружи. Ну то есть, видимо, они сэкономили, гливида положили, да? Может, работяги там гасят в сумку потихоньку эту смазку, да? Снаружи мазнут, чтобы ОТК пройти. Чтоб жене потом подмазать что-нибудь. Ну не знаю, может, свои же машины у них там тоже есть. Слушай, а Porsche ты не хотел бы поремонтировать? У тебя Porsche еще есть? Да нет, ага, сейчас, откуда? Если бы был, я бы давно его продал. Наоборот. 2 дня поремонтировался нахуй и потом ездил. Здесь-то? Ну так это надежный автомобиль, это ВАЗ. Это вот образцовая машина на фоне BMW, реально тут вечный автомобиль. Вроде бы смешно, да, все говорят, иномарка, она надежнее. Но реально практика показывает обратно. Так что ты сейчас, я слышал, хочешь открыть сервис по ремонту BMW, да? Это правда? Вывеску сделать? Нет? Скажи, Только тебе. упаси Боже. Ну а если еще кто-нибудь захочет, допустим, приехать, да тоже с таким же 53-м будешь делать? Вот, пускай еду. Да? А движок будешь капиталить? Не будешь движок делать на ней? Ответственности много вообще. А.
А если Давид захочет к тебе приехать на своей Е32? Идеал. Не-не, ну как идеал? У него идеал, но она требует внимания периодически. Ты будешь делать его? На электрике я в таких старых вообще не вылупу. Ну нет, если там что-нибудь другое, у него подвеску делать, еще что-нибудь, допустим, покрасить ему, покрасишь, ему надо ее покрасить. Но он же что-то спрашивал про свою тогда. Кисточкой хотя бы, чтобы подешевле, вот так на улице, на морозе прямо. Стряхнул, да, сверху намазал. Ну да, чтобы была черная, красивая. Итак, подведем итоги. Большинство из вновь появившихся неисправностей удалось устранить. По деньгам вышло это совсем недорого. Так, ну, по каждой неисправности, наверное, кратко можно рассказать по списку. Смотрите, был скрип сзади справа, вот здесь. Было предположение, что это проворачивается сайлент-блок плавающий. Он не он. Это было точно понятно, потому что скрип шел от него. И когда Матвей ослабил болт, я его попросил ослабить болт и проверить. Он, короче, ослабил там болт вот этот, который затягивает нижний рычаг с кулаком. И получается, скрип пропал. В общем, ситуация такая, что ему показалось, что это китайский сайлент-блок. Во-первых, у него посадка не очень плотная была, но рукой он не проворачивался, но прессом он зашел туда легко. Но мне кажется, что это норма. И поскольку был скрип, он, короче, снял там все пыльники и обнаружил, что в нем нет смазки. То есть она была чуть-чуть по краям, а внутри, говорит, где сам шарнир, там смазки не было. Вот такой вот был серьезный косяк. Это, ребят, сайлент-блоки Патрон по 500 рублей за штуку. То есть, как вы понимаете, лучше, видимо, такое говно не покупать вообще. Надо было хотя бы купить Рувиль, они стоят по 1000 рублей. Но, как ты знаете, вот, думал, вроде какая разница, это же сайлент-блоки, и вот такая вот жесть оказалась. Ну, то есть это не простые сайлент-блоки, там, оказывается, внутри есть шарнир, смазка. А я думал, что там ни хрена нет, думал, что там просто все резиновое. Вот такая ситуация. И еще, ребят, поскольку были все-таки предположения, что сайлент-блок китайский, он еще и проворачивается, то есть у него недостаточная посадка, то есть, как вы понимаете, это говно редкостное. Короче, Матвей взял фольгу от шоколадки, алюминиевую. Короче, он вырезал такую полосочку, обмотал ею сайлент-блок и с ней запрессовал. Вот такая ситуация. То есть, чтобы было надежнее, чтобы он по-любому уже не провернулся. Ну, потому что, видимо, это реально такое говно, что оно вообще нисколько не ходит. Ну, как вы понимаете, если с завода нет смазки, о чем тут можно вообще говорить? Это просто жесть. Так, поехали дальше. Теперь следующий дефект был, ребят, это ручка. Ручку сделали так, как я вам показывал на фотографиях. Короче говоря, ссылочку оставлю в описании на человека, откуда я взял эту технологию. Можете почитать, но я думаю, что там все станет понятно. Как видите, все зашибись, работает все четко, это вообще супер. Никаких вложений, ребят, ноль. Короче, потом поменяли тросы ручника, у меня они лежали уже. Так бы я хрен купил когда, потому что они стоят 2500, бошевские. Не оригинальные, но хорошие. Ну, сами понимаете, Bosch рулит всегда. Вот видите, уже ручник как тянется сейчас. Очень жесткий стал. Раньше он такой размазанный был, тянулся и практически не работал. Сейчас стал жесткий, и машина останавливается намного эффективней. И сейчас вот проверил, ехал, по снегу дернул, и она сразу пошла юзом. Задок пошел. Вот такая ситуация. То есть сейчас тросы ручника также работают. Течь антифриза, к сожалению, найти не удалось. Пока не удалось, но около машины, кстати, присутствует немножко запах иногда. Такое ощущение, что это немножко пахнет антифризом. Мне кажется, что течь где-то все-таки есть, и мы ее рано или поздно найдем. Но это уже в следующий раз. Течет, в принципе, не рекой, ездить можно. Просто убывает понемножку. Но это мы потом разберемся. Потом я попросил его проверить течь масла, откуда выбросило масло. Короче, он смотрел, весь мотор абсолютно сухой, то есть течи масла нигде нету. И он сделал вывод, что все-таки
течь масла произошла из-под пробки. То есть из-под пробки его выбросило, получается, с правой стороны двигателя. И, короче, все стекло на коллектор каким-то образом попало. Но пробку я поменял, то есть теперь все сухо, вроде бы ничего не бежит. Но надо еще поездить, посмотреть. Пробку поставил, ребята, оригинальную вместо, опять же, этой китайской. GP, что ли, я ставил тогда. Ребята, честно говоря, думал, что вот пробку можно китайскую. Но я понял, что, видимо, на эту машину китайского вообще ничего нельзя поставить. Потому что это элементарно, да, вот даже пробка течет, сайдинблоки прокручиваются, смазки в них нет. Вы представляете, какая жесть? Это такая, это я не знаю даже как называть просто. Это просто жесть. Потом, значит, я его просил проверить скрип спереди, вот в районе вот этого стакана. Ну и он смотрел, короче, не увидел, потому что в тепле не скрипит. И, короче, вот сейчас, когда выгнали, она уже остыла. В общем, все заскрипело снова, поскрипывает здесь. В общем, сразу же по звуку понял, что это подшипник. Короче, ребят, это опорный подшипник стойки. То есть вот этот подшипник, он, в принципе, недорогой, но, опять же, его надо покупать и ставить. Короче, соответственно, пока этот вопрос отложили, потому что прогретая она не скрипит только на холодную. Ну и хрен с ним, как говорится. Потому что развал схождения тоже нет возможности пока выставлять. Денег просто нет, потому что 2 косаря тоже не лишние. Потом пока можно покататься и так с этим вот косяком. Потом, смотрите, самое главное, ребят, долгий запуск. Все, похоже, что мы простились с этой проблемой навсегда. Поставили хороший фильтр мановский. И я надеюсь, что теперь будет вообще все нормально, потому что, как видели, машина завелась вообще махом, хотя она стояла 3 часа, раньше бы она маслала. Вот, ребят, смотрите, вот эта коробочка, вот артикул, вот это нормальный, хороший фильтр, действительно от хорошего производителя. Но это из неоригинала, самые лучшие фильтра, как вы знаете. А вот тот Purflux, который в коробке в этой сейчас лежит, это, ребят, это вообще просто лучше про это даже не вспоминать. Мой совет: не покупайте, реально берите не оригинал, но хороший не оригинал. Никогда, ребят, не покупайте такие запчасти, как Патрон, там GP, Purflux. Это абсолютно все лажа. Вот берите такие, как Lemfjorder, Ruvil. Ну, то есть есть много фирм, которые, в принципе, делают неплохие запчасти. Просто нужно интересоваться и спрашивать. Про Ruvil, в принципе, отзывы хорошие. Про Lemfjorder, сами знаете, то, что отзывы тоже хорошие. Но вот, увы и ах, про вот эти всякие патроны, хотя люди вроде берут, и многие даже хвалят их. Ну, знаете, это как бы человеку рознь. У кого-то, может, все скрипит и отпадывает, но ему главное, чтобы тачка ехала, да? Она, главное, едет, и он радуется и говорит: о, нормально, качество зашибись, меня все устраивает. Итак, теперь, значит, по деньгам, смотрите, весь этот ремонт мне обошел, значит, замена топливного фильтра, замена тросов, замена сайдинблока с доработкой, потом проверка течи, значит, поиск и так далее, вот эти все мелочи, потом ремонт ручки, восстановление, мне обошлось всего в 2500 рублей. Это работа. Так, ну что, наступил следующий день, на улице минус 10, и сейчас попробуем завести машинку. Посмотрим, как она себя поведет. Ну-ка. О, все пучком, ребята, все пучком. Тачка завелась практически мгновенно, все работает.